Двигаемся к Тевтонской крепости Монфор. Непонятно, почему Монфор, а не Монфорт. Ну, в общем, это особенности перевода с французского. Вон там на горизонте наше море Средиземное. Все рядом. Сегодня пошли нехарактерным для нас маршрутом сверху вниз. Обычно ходим вверх от русла ручья Гзив, который течет около подножия горы, на которой была построена эта крепость. Вот она, кстати, живописно отсюда смотрится. Сверху мы редко ходим, вот в этот раз решили сверху, чтобы сделать круговой маршрут по Гзиву, потом подняться другой тропой. Надо сказать, это самый посещаемый нами археологический объект в Израиле, самый любимый, ну, по крайней мере, из археологических объектов Средневековья. Почему? Потому что, во-первых, исключительные пейзажи вокруг, ландшафты. Во-вторых, это одна из немногих, наверное, крепостей, которая не окультурена. Вход круглосуточно, абсолютно бесплатный. Ну, собственно, тут нет вообще никакого вмешательства со стороны государства. Все как было, так и есть. Ну, то есть как было после разрушения крепости. С тех пор вот так она в таком состоянии находится. Почти в первозданном. В 13 веке закончила она свое формальное существование, когда Бельбарс захватил эти земли и, соответственно, эту крепость захватил и разрушил сколько мог. Тевтонцы бежали, но, в общем, не все они были истреблены и сумели вывести свой архив великих магистров. Собственно говоря, и построена была в 13 веке крепость, хотя на тот момент эти земли осваивались крестоносцами уже больше 100 лет, наверное, даже как бы не 150. И в 13 же веке она была разрушена, пала под натиском мусульман. Ну, в общем, после крестоносцев архитектуры в Израиле больше не было. Последнее прекрасное, что было построено, это построено в средние века при крестоносцах. Оля, а ты что, в засаде тут сидела? Нет, я тебя ждала. Но мне люди проходящие сказали, что ты там снимаешь. Да я думал видос снять никогда на Монфоре, который должен был Монфор, там видос не снимали, пейзажи все-таки. Все-таки он живописнее всего смотрится с противоположного берега, с Горина, да, по-моему? Да. Отсюда как-то не так. Там особенно если в звездную ночь. А ручей Гзив, который протекает у подножия горы, на которой возведена крепость Монфор. Это тоже мой любимый ручей. Почему? Потому что, во-первых, там самая чистая, по моим наблюдениям, вода. Опять же, такие достаточно экзотические пейзажи. Что-то там джунгли напоминает временами. А вода чистая почему? Потому что ручей питается родниками. Но это еще не единственная причина. А еще он после нескольких километров
от родников, питающих его, несколько таких участков есть. Он пересыхает, входит под землю. Потом следующими родниками опять появляется. В общем, загрязнить его возможности нет практически. Да, еще Монфор чем прекрасен, что там бывает не очень много людей. Временами вообще большая часть наших посещений обходилась вообще без вот этих вот людей. Но сегодня не тот день, сегодня такая погода достаточно комфортная, лето туда-сюда. И, в общем, туристы, видимо, будут там в изобилии. Но это достаточно редкий случай. Вот слышу их голоса. Ладно, переживем как-нибудь. Вот один из входов в Монфор. Причем, что характерно, вполне естественный вход. На стенах, на обнажениях вот следов обработки горной породы я не обнаружил. Вот таким естественным образом укреплялась оборона крепости. Надо сказать, что окружают эту вершину практически отвесные скалы. И вот здесь дополнительным препятствием для врагов был такой вот вход, который, в общем, еще и с изгибами. В общем, было достаточно удобно обороняться, эффективно. Вот здесь стоял, например, какой-то крестоносец, который вот так вот всем мимо проходящим бейбасерством так вот бэц, отрубил головы свои вот эти вот. Как у них назывались, с которыми голову рубят? Секира. А? Секира. Секира? Ну, я думаю. Ну нет, секира, это не у крестоносцев. Ой, ничего себе. У крестоносцев такие топорики были на длинных ручках. Так а тут целый отряд может поместиться. Ну не отряд, отряду-то не развернулся. Ну хотя что такое отряд? Сейчас вот в современной войне там 2 человека просачиваются через линию фронта, уже отряд. Что называть отрядом? Да, вот так вот они тут оборонялись. Ой, а когда мы приходили, тут дождик был. Как тут было здорово. Когда такие свежие. Дождь. Вот так вот все это выглядит. Карбонатная порода, много разломов, естественно. Потому что находимся в тектонически активной зоне. Смотри, какое дерево классное. Какое? Вот. Слушай, а мы вот не такие деревья видели в Аргентине? Огненное дерево. По-моему, это называется вишневое. Вишневое? Ну, я не знаю, что Ну это. пусть будет Ну, вишневое. это, В смысле вишневое? С вишнями? Нет. Хотя, блин, вчера Ну, обожрался что-то черешней, я думаю. где-то, по-моему, слышала такое. Так, ладно, сейчас подберемся к главным строениям А Монфора. почему мы идем вниз? Бродим среди руин. На самом деле, как я понимаю, больше урон всем вот этим архитектурным сооружениям этой крепости Тевтонской нанесли не исламисты, а землетрясения, которые произошли уже после того, как крепость была заброшена. В общем, завершили начатую перед Барсом работу.
Да, наверное, здесь самое сильное впечатление среди всех вот этих средневековых объектов именно связано с окружающими ландшафтами и с отсутствием вот этой вот современной инфраструктуры. Сегодня вот люди, конечно, есть, а так тут вообще можно прямо во времени мысленно перемещаться. Вот это самая высокая точка крепости, где мы сейчас находимся. Ну, по крайней мере, того, что от нее осталось, сохранилось. Вот долина Гзива внизу. Превышение, наверное, больше 300 метров, я думаю. Как бы и не все 450. Вот так выглядят окрестности. Ну, действительно, штурмовать нелегко было в средние века, наверное. Ну, как-то они смогли ее захватить, эти барсовцы, кадыровцы эти, в общем, прошлого. Использовали, ну, естественно, я думаю, каких-то европейских способностей, европейских каких-то инженеров, потому что своих у них не было. И, в общем, с помощью этих инженерных конструкций они крепость взяли штурмом, в конце концов. Ну, тут просто нарисована какая-то это, она даже не похожа на то, что... Так это что, остатки тут может процентов 5-10. 5, наверное, скорее. А что вот это, по-моему, канализационный люк, да, или что-то? Может, это колодец. Ну да, полкилометра колодец, сомневаюсь. Тут уровень воды-то где? Урез Гзива. Выше воды не может быть. Ну, ландшафты, конечно, зачетные. Ничего не могу сказать. Кстати, вокруг крепости растет очень много вот этого вот представителя флоры с желтыми цветками, который называется зверобой. Природный транквилизатор. Рекомендую. Вон отсюда видно вот это горы, на площадку и все. Да, все видно, как на ладони. Сейчас мы направляемся к самому любопытному, на мой взгляд, элементу вот этой крепости Монфор. К самому интересному, хотя на вид и достаточно невзрачному, ну, по крайней мере, что касается размеров. Но тем не менее какая-то аура от него исходит. В общем, он, пожалуй, наибольшее впечатление такое формирует. Сейчас еще немного осталось. Мы к нему приблизимся. В пустыне города древние, конечно, тоже впечатляют. Но здесь вот что-то совсем другое, конечно.
Вот он, этот объект культурного наследия. Не побоюсь этих слов. Восьмигранная башня. Почему восьмигранная, я забыл. И забыл, какой она символизм несла. Каким функционалом обладала. Ну, в общем, все это не просто так. Блин, представляю, какая у Трампа деменция, если у меня уже такая. В общем, вот можно пересчитать. Ровно 8 граней. Идеально одинаковых по размеру. Ну, такая небольшая вроде бы башенка, но прямо она почему-то впечатляет. Не знаю почему. Ну нет, там что-то у нее какая-то история особенная. Какая-то она прям такая культурно-наследная. Но в чем суть, забыл. Нормальная такая башенка. Грибок, боровичок такой. Ну, конечно, да, я думаю, наверное, хорошо, если 5% осталось строение от того, что было, судя по историческим справкам. Тут, в общем-то, огромное количество людей проживало, целое воинство. Вот еще одна башня уцелевшая. Да, вот интересно, несмотря на землетрясение, все-таки вот это все так сохранилось, потому что почему-то никому не интересно было использовать. Обычно же последующие культуры строят свою жизнь на обломках предыдущей, используют, вот, в частности, в качестве стройматериала разобранное сооружение, построено предыдущими культурами. А здесь вот никому не интересно было, в темном море, Средиземное рядом. И ручей прекрасный внизу. Что-то никто не захотел тут после тевтонцев селиться. Ну, наверное, они чувствовали себя хозяевами жизни навсегда и думали, что не нуждаются больше в крепостях. Хрен его знает. Хотя другие крепости они перестраивали. На чем-то все-таки причина месторасположения в тогдашней экономической географии. Ну чё, Оля, ты какой раз уже на Монфоре? Раз 10-й, наверное? Ну, уже 10-й, это 5-й. Да, ну 5-й. Ну и чё, тебе не надоело сюда ходить? Мне не надоело здесь бывать, мне надоело сюда лезть. Ну и чё тебе тут нравится на Монфоре? Мне нравится, смотри, во-первых, они обновили и поставили вот такие щиты с рисунками. И тут видно прямо, как оно было. Они все это так воспроизвели. Ну хорошо тут было, уютненько. И вид красивый из окна. На море далеко ходить купаться. Вообще-то они на конях ездили. На конях-то можно. А они коней, наверное, привязывали там, вот, внизу у ручья, чтобы они паслись. Потому что никакой конь сюда не влезет. Хотя кони с рыцарскими доспехами, наверное, медленно ходят тоже. Ладно, пойдем сейчас вниз. Новыми деревьями засажено, так что тут столько лавров. Они, наверное, высадили специально. Вообще вся эта территория. Пойдем сейчас вот по этому крутейшему спуску в бездну туда. Освежаться прозрачные воды Мегзива. Движемся уже вверх по ручью Гзив. Вот добрались до того места, где уже появилась вода. Скоро будут прям шикарные плесы, кишащие форелью. Не знаю, кишащие самое или подходящее причастие. Кишат, наверное,
Не знаю, кто кишит, но форель тоже кишит. Вот такая исключительно прозрачная вода. Кишечные палочки, мне кажется, кишат, больше подходит. Для них такое определение. Но форели будет много. Почему много? Потому что ее тут и так много, а сейчас большая часть русла пересохшая. И форель группируется в оставшихся ямках. В общем, ее очень много. Ну, сейчас посмотрим. И вот такая тут экзотическая в долине, в узкой, глубоко врезанной долине, несколько сот метров глубина вреза. Вот такая здесь экзотическая, я бы сказал, джунглеподобная обстановочка. Вот прям в джунглях Таиланда такая же хрень, что вот так вот деревья закрывают небо, солнце, и солнечные лучи практически не пробиваются. А мы продолжаем свой путь по правому борту, вверх по течению, по вот такой душевной тропинке. В принципе, сейчас можно уже и заныривать. Вода просто что-то необыкновенное. Она такая освежающая, просто капец. На вот этой дикой жаре так спуститься в тень еще с такой водой. Это что-то невероятное счастье. Просто счастье. Что ты испытываешь сейчас счастье? Да, я, конечно, испытываю. Я себя охлаждаю. Ой. Вот в таком благословенном месте я сейчас нирванился. А Оля еще продолжает. Вот ущелье сузилось прям вот до таких размеров. Соответственно, водопадики появились. Такие прекрасные природные джакузи. И вот здесь прям вся ямка заполнена форелью. И, по-моему, еще какой-то рыбой. Ну, не уверен, может, это маленькая форель просто. Вот так здесь все выглядит. Вот зелень лавра, как там у Бродского. На старой скамейке там Плиний, там и все такое. Зелень лавра, доходящая до сини. Вот она синь. Ну и там этого старшего Плиния нету, ни старшего, ни младшего. Оля будет за младшего, я за старшего. А вот зелень лавра и синь, все как у Бродского. И глухая провинция у моря тоже. Вот такие обнажения известняков встречаются на пути. Похожие на крепостные стены. Из-за таких вот отдельностей напоминающих камни, использованные для строительства в средние века. Как будто крепостная стена, стройная вдоль ручья. Вон и форели плавают, шугат. Наверное, не очень хорошо их видно, заплывает в тень сразу, как только я подхожу. Ича, блин! Ну, в общем, не надоедает сюда ходить по гдевам. Летом особенно. Самое ненадоедливое место в Израиле, я бы сказал.
А в жару так лучше ничего нет, наверное. Пожалуй, Гзиф это самая тема. Есть, конечно, еще ручьи, которые не пересыхают, но так, чтобы с такой прозрачной водой, чтобы большая часть маршрута была в тени. Причем в такой тени прям джунглевской. И такого больше точно нигде нет в Израиле. Вот такой душевняк. Но нам сейчас нужно дойти до источника, который дает начало вот этому участку с водой. Называется он Тамир. Там есть пещера, заполненная водой. Ну и, собственно, оттуда мы немножко вернемся назад и попрем черной тропой прям в кручу. В кручу попрем обратно. Ну, не обратно, а завершим круг. Кстати, вот круговые маршруты, конечно, душевнее, чем линейные туда-обратно. Все время идешь, потому что по новым местам. И это психологически менее утомительно. Но прекрасное обнажение. Хорошо, не надо каждые полметра сейчас лезть образцы брать на спектралку. Можно просто любоваться. Не, ну песня вообще, кто против? По-моему, зачетно. Ой, а какая вода? Вот самая то, не холодная, не жарко. Попытался протиснуться в подводно-подземную пещеру, которая вот уходит туда вглубь скалы, и не смог. Не понимаю, или я настолько увеличился в размерах, или это движение тектонических плит привело к сужению вот этого прохода. Ну, в общем, какая-то херня. Я сюда раз 5 спокойно пролазил. Что происходит, не понимаю. Какое-то крушение основ просто. Сейчас еще бочком попытаюсь, но что-то уже пробовал. Не знаю. В общем, не поминайте лихом, если что. Если что, я вон там останусь. Кстати, рыба и тут плавает.